Здравствуйте, дорогие друзья. Это стихотворение называется «Встречная полоса». Я иду по встречной полосе, улыбаются навстречу все. Взгляд не обращая во враг, затаился в том овраге враг. Солнце с небосвода светит мне, ехать так приятно мне вдвойне. Веселятся реки и поля, улыбается мне вся земля. К счастью, в новую встречу я иду, я уверен, что его найду. Добегу, а может, доплыву, после так прекрасно заживу. Спасибо. Идите по встречной полосе, дамы и господа, там очень много прекрасного может быть. Удачи всем, удачных дорог, маршрутов.